Мы, короче, выскочили, хотели в ночном море сейчас поплавать. Я хотел с моста сейчас дать туда заднее сальто. Да не, смотри, вот, смотри. Охуеть. Ебать их. Краб хуёво. Бля, бедный краб, ебать, крабсбургер. Краб очень хуёво. Ой, бля, она сейчас съест его. Ой, блядь! Ты заснял? Это вообще, дрочь, в смысле, мы на Пальме, где люди все купаются, вот в чем момент. Сколько вы просто акул видите здесь? Вот я где-то 15, блядь. Больше дай, смотри. Да не. Ебать, что Блядь, ты происходит? прикинь, видишь этот жир? Да, очень хороший. Мне интересно, сколько после моей истории народу завтра здесь будет.